В великих винах воплощены лучшие черты терруара. Это то неповторимое сочетание природно-климатических факторов, которые благоприятно влияют на качество и характер вина. Слово «терра» значит «земля», «почвы». Почвы Шаба уникальны. В Шаба обнаружены редкостные суглинистые почвы с известняком. Эти высокоценные участки терруара, так называемые земли Гран-Крю, важнейшая предпосылка для создания великих вин Шаба. Вина Шаба – это своеобразная мелодия терруара. Она написана виноградными лозами французских сортов Каберне Савиньон, Каберне Фран, Мерло и другими. Всего же в Шаба более 20 сортов винограда, которые специально для нашего терруара были подобраны в Европе.